Блять, сейчас провалюсь. Ну. Можешь лопатку взять? Конечно. Ну как? Кто не оторвалась? А, не сказал стык. Remix. Поехали. Вот видим дом, сидит. Давай, видео. Я не могу так быстро ходить спиной. Ром, подожди, я реку перейду. Блин. Не, подожди. Все, я готов. Надо лебедку. Надо подальше рыть, это сейчас волной накроет. Ну как ощущения? Охуенно. Все, щетку. Щетку. А, не надо его прям так.
Вытягивай трос, Сань. У меня там бампер не цепляет. Бампер не цепляет. Ну чё? А ты боялся. Я, блядь, не рассчитывал вообще-то. Нормально там клея, да? Что, там красимся опять? А? Там красимся? Да, тратимся или подкапываем, не знаю. Куда на одном месте дергаем.